Расскажи свои эмоции от произошедшего. Фу! Вот такие здесь штуки намерзают. Такое превратилась моя обвязочка. Если не замерзали, вообще... Всем привет! Мы снова садимся на канатку в Гюдмиди. Поедем наверх, попробуем что-нибудь походить. Я, Симона, оператор. Это видеоблог. Мы уже как домой сюда ходим, в канатку. Наша любимая кондиция. Собираемся и выходим уже. Вот туда сейчас. Идем по леднику. Тут за нами такое южное ребро Гюдмиди, а как Космик Рич. Вон там хижина Космик. А вон там мы сейчас закопаем где-нибудь лагерь. И куда-то туда нам сегодня лазать. Наверное. Вот мы устанавливаем лагерь. Сейчас мы поставим палаточку, скинем лишние вещи. Поскольку мы сейчас уходим на день лазать, мы растянем ее просто на наш ужин и завтрак. Не надо думать, что эти пакетики такие легкие и ничего не выдержат. На самом деле они прекрасно все выдержат. Мы их еще потом выдергивать запаримся. Такая вот у нас тут замечательная погода. Все в молоке, но тепло, надо сказать. Как у тебя настрой? Симона заряжена. А мы пойдем сейчас куда-то вон туда, в молоко. Подходим под стену. Погода шепчет. Шепчет что-то вроде: идите отсюда! Вот еще чуть-чуть осталось под наш маршрут. Нам примерно вон туда, там будет кулуарчик ледовый. Все норм, скоро это отпустит. Сейчас вот этот крутой момент буду лезть, повнимательнее, могу соскользнуть. Сейчас постой немного, станцию сделаю. Видишь, она сейчас снимать начала. Такие у нас условия тут. Блин, были бы вид хоть какой-нибудь еще. Хоть что-нибудь. Виды какие-нибудь, наверное, будут, надеюсь. Я надеюсь. Это тоже прикольно. Ты снимаешь? Да. Я сейчас инсу достану еще. Это ты что сделал? Это просто, чтобы веревка вниз вся не падала. Понял. Перетереть. Смотри, левый бур скорее просто воткнут. Правый нормально. Но я имею в виду, больше уходи с правого. Вот так вот тут мы лезем. Такая вот у нас хорошая погода.
направо уходи, там снежок. Фу. Тимона, наверное, первый раз вот попадает в такие погодные условия. Тимона, твои эмоции? Не заваливайся туда. Вот здесь проще стоять. Сейчас у меня ноги за икры задели. Че, еще пару веревочек? Как тебе? Я в какой-то момент даже дышать нечего было. Вот, к примеру. Классно, сразу закрывает. Таня, вот поток рядом. Ой, сейчас болеть будет рука. Буду кричать, скорее всего. Симона, для чего ты машешь руками? Отстань! Симона отогревает руки, которые у нее подмерзли. А руками мы машем для того, чтобы они не отвалились от холода. Вот мы полазали. Вон, хотим мы вверх лезть еще или вниз поедем? А, да, поехали вниз. Сейчас соберемся. Как тебе вообще экспириенс? Да блин, ништяк все, мне нравится, вот только руки, пальцы на руках сильно замерзают. Вот если б не замерзали, вообще ладно, запикайте вот. Вот мы пролезли, в общем, крутую часть кулуара Шерри. Выше мы уже не полезем, там как бы просто тропилово по снегу, да и как бы, на вершину сегодня смысла идти нету. Там заблудимся просто на снежных полях. Пойдем в палатку, сушим вещи. Ну как, надо сначала спуститься еще. Так, сейчас мы будем дельфирять вниз. Дельфиряем мы с какой-то местной хорошей станции. Надега. Беру инструменты, чтобы они мне не мешались. Тянем за синюю. Я щелкнула расческу. Вот такая у нас тут система. Корзинка со схватывающим. А, ну можешь, да, перебрать. Давай, давай. Меню. Вот это, как, конечно, не странно получилось. Да, она крутится же мнешься. Внизу мне нравится. Который вниз? А? Который вниз? Ну вообще, когда я что-то делаю, Ага. а не только снимаю. Или лезу и страдаю. Ну вот это вот. Куда?
Не, она вроде не потертая, она нормальная. Но уезжать я буду на ней. Но только я вешу насколько больше Ну тебя. да, ты сейчас ее проверишь. А еще сейчас все на камеру снимаю, кстати, она записывает. Да. Ништяк. Сейчас зеленую. Постарайся сильно эту хрень не грузить. Свободно. Вот сюда, в бур вставай. Вот в этот? Да. За зеленый тянет. Да. А? Проушина губы. Ага. Ни разу не делала проушина. Это легко довольно на самом деле. А, нам сейчас еще путь назад найти. А, там по GPS можно. Так, тут был. Перед тем, как поехать, пошевели ее вот так чуть-чуть. Чтобы не приклеилась она. Сейчас отвечаю, на ледник встанем, солнце выйдет. Свободно. Какие эмоции, Симона? Камера снимает. Сначала было холодно, теперь нормально. А, на самом... Последний дюльфер бросили. Ой, ушел конец. Вот такой вид. Я там, конечно, очень симпатично получился грызущим веревку. Мы полазали. Сейчас идем вниз. Будем готовить, кушать, греться. Почти дошли до нашей палаточки.
на вот тут вот под камешками. А завтра полезем вон то ребро на Гейдемиди. Вот Симона идет. Вот такой вот Alpine Climbing. Скажем, Mountaineering. На английском это у нас восхождение на вершину с целью только восхождения на вершину. То есть когда вам пофигу по какому маршруту с кислородом, или без шерпами, или без, ну всякая такая фигня гималайская, чего сейчас популярно. Альпинизм — это когда вы лезете маршрут и, ну, конечная цель у вас все равно вершина, но маршрут вы как бы лезете, и он тоже интересен. А вот Alpine Climbing — это когда вам вообще пофигу на вершину, вы просто лезете за маршрутом. То есть ваш маршрут может не выходить на вершину. Вот сегодня у нас был Alpine Climbing. А завтра у нас будет альпинизм. Мы сходили, полазали на треугольнике Дутакюль, он же Триангл Дутакюль. Это одна из вершин в гребне Монблана. Погода у нас была не очень. Но мы пролезли все самое сложное, а простое решили уже не лезть, чтобы лишний раз не мокнуть, ну, не мерзнуть. И спустились сюда, вот к нам в палаточку. Сейчас будем обустраиваться, кушать, сушиться. Но я хотел показать, куда мы пойдем завтра, но там все заволокло молоком, поэтому я вам не покажу, куда мы пойдем завтра. Но мы пойдем куда-то вон туда. А вот тут, кстати, на этой стенке летом можно лазать тред. Тред — это когда вы лезете и своими точками страхуетесь, кто не знает еще. Сегодня попробуем болоньез двух разных производителей. Скажем, какой вкуснее, но скорее всего вот этот. А сейчас у нас по программе ужин. На ужин у нас паста болоньезе, опять от двух разных брендов. Сейчас съедим эту, потом эту. На попить у нас кипяченая водичка с витаминкой С. Если бы это был изотоник, было бы хорошо. Но у нас что-то витамин С только остался, поэтому выживаем чем можем. На перекус у нас всякая ореховая смесь. Калорийно, вкусно. Но сейчас ветер дует. Когда бывает. Ну вот так вот живем в горах как-то. На самом деле на высоте бы не зашло, слишком соленый. Симона выпендривается. Ну кому-то бы, может, и зашло, у меня нет. Все. Что может быть лучше, чем утро в палатке? На самом деле в моменте может быть лучше что угодно. Но потом ты себя таким живым чувствуешь, когда спускаешься. В такое превратилась моя обвязочка. Все колом стоит. Сложили палатку. Тут столько свежего снега. Вот Симона собирается. Я собираюсь. Симона, тебе нравится осенний альпинизм? Осенний. Мы собрались и выходим. Пойдем куда-то туда.
Вот такие здесь штуки намерзают. Нам туда вниз. Веревка вся, я работаю. Да, начинаю, сейчас тебе сделаю страховку, будешь по снегу подходить. Знаешь, когда будет готово? Симона только что сорвалась. Ну, у меня нога слетела, и я полуповисла. Полуповис. Это как кот Шрёдингера. А? Это как кот Шрёдингера. Да, здесь. Я с инструментом писал. Я здесь с инструментом лез. Симона устала. Да-да, не торопись. Что-то сложно, стань, подумай, как лучше. Вон Симона заряжается на Зюльфер. Чё? Ну, можно и так сказать. Я на простом, можешь подходить смело.
готово. Вот я тут вылез последнюю техническую веревку, страхую Симону. Не нашел ничего лучше, чем залезть в голову, страховать себя. А вот здесь вот уже все, канаточная станция, цивилизация. Такой вот маршрутик, но летом он гораздо, конечно, проще, чем сейчас. Ну, не скажешь, что сейчас прям тяжело было, но было так довольно забористо. Вот Симона вылезает. Выгребал здесь я, ты вылезаешь. Ты будешь у всех в этом проекте на камеру материшься? Выбирай веревочку за собой сразу, чтобы ничего не зацепилось там. Мы долезли. Было непросто, будем честны. Ну, не знаю, как Гриша, но я устала. Такие маршруты надо лазить, когда там меньше снега. Мы бежим на канатку. Кажется, за 3 минуты до запуска канатки. Не знаю, успеем или нет. Расскажи свои эмоции от произошедшего. Какие эмоции? Что мне было страшно, тяжело, но мне понравилось. В целом так и есть. А я думал, она скажет нам, что мы черти, твари, и с нами она больше в горы ездить не будет. Не, ну Гриша сказал, пойдем, так, будет интересно. Ну, интересно. Тебе было интересно? Было, да. Ну Интересно было, да. Получается, не соврал. Я бы хотела этот маршрут еще посмотреть, когда там нет снега. Хотя, я думаю, будет уже не так интересно. А так, да, снег прям сильно добавляет. Это уже не летний маршрут, по которому можно водить совсем новичков. Сейчас уже надо уметь там лазать.